Мой видеоблог это место, в котором вы практически в режиме онлайн можете наблюдать за тем, как растет моя борода. И сейчас я еду вот туда, в Юргистан, Что на местном значит Грузия. 42-й день я в Турции. Пора заканчивать. Еду в Грузию. Там стыканусь уже с французом там пошаримся и к зиме я опять сюда вернусь. Добро пожаловать в Грузию! Хинкали, мандарины, хачапури, боржоми и прочее. Это все про Грузию. Рад наконец-то здесь оказаться. Да, конечно, я знал, естественно, я знал, что Грузия очень гостеприимная страна. Я ожидал такого гостеприимного приема. Но чтобы настолько, я реально в шоке. Я только пересек границу и прошел буквально 5 минут до следующей заправки. Заправка была на противоположной стороне дороги. И уже ребята такие меня зовут. Давай, иди сюда. Подхожу, спрашивают, where are you from? Говорю, I'm from Ukraine. Можно по-русски. Понятно, так ты еще из Украины. Ну так вообще, давай, садись. Сразу баранина. Всякая фигня накормили меня. Вина тоже налили. Слава давай, Украине! Давай, давай. Слава героям! Давай, Григорий. Слава Грузии! Слава героям! Давай. Когда я пришел, у них была 10-литровая баклажка вина. Где-то наполовину, 5 литров там было. Ну, я уезжал, почти допили. Один парень, с которым мы сидели, пили, кушали. Отвез меня до ближайшего города на 8 километров. Там я думал выйти на трассу, как раз снять видео, но так и не вышел. Только шел по городу, сразу останавливается машина. Там было пять человек, но это их не смутило. Потеснились, я тоже влез. Водитель сказал, обменялись с ним контактами, говорит, приезжай когда угодно, когда хочешь. В гости оставайся сколько хочешь. В общем, я действительно в приятном шоке. Водитель, который довез меня до боржоми, подарил мне бутылочку кахетинского домашнего вина. Ой, я вот переживаю, как бы мне не пьющему человеку не спится тут к хренам в этой гостеприимной грузии. Доброе утро. Сегодня ночевал в боржомском парке. Эту французскую морду я так вчера и не нашел, зато сегодня с утра встретил двух украинцев, пару из Хмельницкого. И сейчас мы пойдем вместе купаться в бассейн в теплые источники. Бассейны с минеральными источниками. Все бесплатно. Все красиво, вода отличная. Реально купался в минералке боржоми. Блин, Грузия реально круто. Вот так вот из крана течет минеральная вода Боржоми, но это не так, к которой мы привыкли в бутылках, на более противная, воняет сероводородом, но более полезная. А там за воротом есть еще один источник. А кстати, это горячая, еще теплая, поэтому более противная. Вода из этого источника уже не настолько противна и попрохладнее, но не настолько полезна. Я ждал этого момента больше двух лет я поел грузинских хинкали в Грузии. Я жутко доволен. Одна штука стоит 60 местных копеек. Я взял 6 штук. За 3,60 очень-очень вкусно покушал. Вчера, после того, как покушал хинкали, я решил выдвигаться из Баджоми, ехать уже куда-то в каком-то направлении. В каком именно для меня не было принципиально. Для меня интересно посмотреть всю Грузию. Но решил примерно двигаться в сторону Сванете. И что-то с автостопом не особо наладилось, машины долго не останавливались. И в итоге я по темному уже остановил машину больше, чем на 100 километров в город Багдаде. По дороге начался дождь, даже не дождь, а ливень, реальный ливень. Мы приехали туда, в какое-то село под Багдаде. Зашли в дом, где было много людей. Я не особо понял, что происходит. Из-за дождя свет постоянно то потухнет, то погаснет. В итоге один из присутствующих забрал меня к себе домой и сказал, пошли, мой дом будешь гостем, приглашаю. В общем, я пришел в его дом, познакомился с отцом, с матерью. Они, они меня накормили, оставили переночевать. И вот на утро я уже оттуда выхожу. И сейчас вот нахожусь в Багдаде. Ну и буду дальше кататься по Грузии. Это именно то, что я искал. Я не пробивал по Грузии никаких писок. Я именно собирался вот так вот ездить, останавливаясь у местных. Еще, кстати, после купания в минеральных источниках моя серебряная цепочка потемнела абсолютно. Вот стала черной. Поэтому, если вам придется купаться в боржомской минеральной воде, лучше снимайте серебро. Здорово! Здорово! Как дела? Нет, ну чем вы тут заниматься собираетесь прям при мне? А? Свиньи! Все, нашел я замену французу. Вот мой новый напарник. Стопим вместе. Зовут Гиви. Гиви, давай на позицию, не отвлекайся. Я приехал в Саирме, вот смотрите, один, два, тут три. Это всякие разные виды, источники минеральной воды. Я не знаю, они разные или одинаковые, я думаю, разные. Надо попробовать. Спросил у местных, да, вся вода разная, спрашивают, а у тебя что болит? Говорит, ничего не болит, просто воды хочу попробовать. Ну, говорит, попробую везде по чуть-чуть. Ну, вот я хожу, пробую, да, везде отличается, везде разное, но везде вкусное. Взял 150 этой, еще не пробовал. Кстати, эта бутылка ездит со мной с самой Болгарии. Довольно-таки прочная. В общем, это такой типичный пенсионерский курорт, тихий, спокойный. Старые пердуны ходят с кружечками, бутылочками, лечат свои старые организмы все оздоровился сейчас попью еще кофе с печеньем помонтирую видео немного и поеду куда-нибудь дальше вот что меня тут бесит так это то что погода меняется по 15 раз в день я уже задолбался переодеваться прошло 8 минут в плохой погоде есть один очень хороший плюс Рюкзак становится легче, потому что все на себя одеваешь, и сразу такой рюкзак намного меньше, легче. Доброе утро, вчера вышел из Саирмы на трассу, застопил машину, спрашиваю куда едем, говорят Кутаиси, ну Кутаиси так Кутаиси, поехали. Приехал вчера сюда, погулял по городу. О, городу, о городе вам рассказывать не буду, я вам не Discovery, кстати это храм Баграти, ему тысячу лет. Гулял себе, гулял по городу, уже темно, думаю сейчас погуляю и буду искать место для палатки. И на центральной площади города проходил... Сидят ребята, один говорит Иди сюда, садись. Тебя как зовут? Откуда? Ну, я рассказал. Он говорит, а меня зовут Имеда, ты сегодня ночуешь у меня. Оказывается, он жил всего 200 метров от э, центральной площади. Э, его жена меня накормила. Я оставил рюкзак. Пошли гулять по городу потом. Вернулись, переночевал. Опять он меня сегодня с утра накормил. Гречкой. Я гречки не ел уже, не знаю, очень давно. Даже в Украине ибо дорого. Вот ну, тут и вид на город такой нормальный открывается. Короче, из трех ночей в Грузии я ночевал две уместных, не используя никаких каучсерфингов. Как очень правильно сказал мой один очень хороший друг. На Кавказе кауч не нужен. Джафа, привет. Приехал с Атопливю. Это недалеко от Кутаиси посмотрел на следы динозавров, ну таких небольших маленьких динозавриков каких-то, вот, которые увековечились там в камне. Пошел в карстовые пещеры со сталактитами. Кстати, билет стоил, по-моему, 6 лари. Но я как-то так удачно вписался в какую-то экскурсию и пропетлял на халяву. Пещеры красивые, грузины так все облагородили, подсветили разноцветными красивыми фонариками, все так круто выглядит. Экскурсия была интересная. Правда, на грузинском я ни хрена не понял. Но все равно неплохо. Сорвал гранат. Ну, вот он такой еще немного зеленоватый, но по вкусу то же самое. Хурма начинает краснеть. Я ее дождусь обязательно. Слышишь, хурма? Я дождусь тебя. Тут живет грузин с юмором. Короче, Гиви тоже где-то потерялся, теперь вот у меня новый напарник. Гога. Гога. Будем стопить с тобой, да? Добрый да, тон. Приехал с Халтуба, вот такой вот симпатичный тут отель. Я решил доделать эпизод и попробовать оставить им ноутбук, чтобы залить видео ночью.